наши имена произносятся по рациям пора браться за нас, братцы, пора убраться Но остаемся здесь, есть репутация Качели поднимают ввысь И... Так да кого мы обманываем? Так, ребята, что вы подготовили на музыкальный фристайл? Я не пойму, вы что, опять не готовы к игре? А я Максимка, люблю бегать голеньким по ромашковому полю. Так, Максим! Ребята, ну вот и как вы собрались выходить из этого положения? Стасик пилит лесенку, а у меня есть песенка. С язычком, а у нас с язычком. Папа-парара, перепутал я девчонку с хомячком. Так, стоп! вообще не нормально. А ты что так на меня смотришь? Me так, убери руку. Давид, что ты злишься? Подумаешь, парень дал слабину. Э, так, подождите. Фестал, мизин. Не, ну Но так, так чтобы слабину дать такого так нет. я наелся тюльки, а сейчас для вас песнюльки. Девушек <свят> посылить, а лицо все в прыщах. Что же делать? Скажи мне судьба. <свят> а ты не сдерживай слез, да, Вы вообще не вменяемые вы поете а я максимка когда играю в футбол эротично нападаю так максим ребята давайте покажем нормальный вменяемый музыкальный номер. разбилась в доме керосинка а для вас поет максимка знаю, ребята, нужно как-то исправлять положение. Сережа, объявляй. Смотри, немецкая киношка, а для вас поет Сережа. Так, Сережа! <свят> я не пойму, ты что, по-нормальному не можешь объявить номер? Хоть придурок я немножко, а для вас поет Сережка. <свят> Весь мой глаз на метасмотре, в кабинет заходим толпой. Нагнись врачу головой Проверь волос. тихо стой Ведь вырос твой волос тустой У Василишай, у-у-у Вася, Василиша, прощает ты здесь чужой Василишай, у, -у, -у. Война прощай, пора домой Все, Заканчиваем балаган, надоело Кем предлагаются эти обстоятельства Наши имена произносятся по рациям Им пора браться за нас, брат Короче, Костя Если мы сегодня не выиграем полуфинал То здесь на сцене будет реальный криминал Дорогие друзья, мы сегодня не выиграем полуфинал. Но кого мы обманываем? С вами весь сезон была команда КВН Карусель. Спасибо.